Также зачастую частные мастера, например, возьмем пример плиточника, они вас будут зачастую отговаривать в сторону простых решений. Например, у нас есть какой-то наружный угол, и нам нужно здесь сделать четкий запил под 45, и потом сделать двухкомпонентную радиусную затирку, эпоксидную затирку ее называют. Ее делают далеко не все мастера. И зачастую, когда мастер частный видит сложность, особенно если он недорогой, его продавили по цене, он вас будет склонять в сторону более простых решений, дешевых решений, потому что он вам посчитал санузел, сказал, вот этот санузел будет стоить там 100 тысяч, и задача его номер один теперь выйти из этого санузла, потому что дальше вряд ли он когда-то с вами там пересечется.